Древний китайский секрет для быстрого избавления от кашля. Китайская народная медицина знает проверенный рецепт, который передается из поколения в поколение. Вам понадобится 2 зубчика чеснока, 1 столовая ложка меда и 200 мл горячей воды. Измельчите чеснок, залейте кипятком. Добавьте мед. Дайте настояться 15 минут. Пейте теплым 2 раза в день после еды. Уже через пару дней вы почувствуете значительное облегчение. Подходит для взрослых и детей старше 6 лет. Больше про здоровье по ссылке в профиле.